Hi, everybody. I didn't really expect to be first in this event. This is my first Grand Prix title ever. Actually, nobody ever mentioned it, so people just didn't pay attention to my career. I'm a little bit disappointed, but okay, I took the gold, so I'm surprised because this means I have a ticket for a Grand Prix final, and I was not really heading there this year after all the changes I made. And I thought I will need a little bit more time for practice on my own, so I will skip the Grand Prix by not being there, but now I got the ticket. So I'm surprised by having the first place, having a ticket. It's all big changes in my life. Well, it goes fast. Yeah, and this is actually it. I only skated for the crowd today, so I hope that if you watch that, I hope you enjoy the program, because it's this year it's built special for you, because I got so much from audience in past few years. And I actually never gave anything back so far, so I choose this program for you to enjoy. Я не могу сказать, что я ожидала победить здесь сегодня, и вообще это первая победа на этапе Гран-при в моей карьере. Я этим очень удивлен, и даже до некоторой степени это для меня проблема, потому что теперь я получила право выступить в финале Гран-при. Честно говоря, я на это совсем не рассчитывала в этом сезоне. Я недавно внес очень большие изменения в свои тренировки, уехал в Канаду, и я думала, что у меня теперь будет время после отборочных этапов потренироваться дома в спокойной обстановке, подготовиться к основным стартам, но теперь у меня есть путевка в Пекин, и все как бы по этому поводу поменялось. Я сегодня очень довольна сегодняшним прокатом. Эта программа создана специально для публики, которая столько лет меня поддерживала и столько всего мне дала за все прошедшие годы, что я надеюсь, что мне удалось поблагодарить публику своим сегодняшним выступлением. Пожалуйста, ваши вопросы. Нет вопросов? Спасибо. Неужели совершенно не рассчитывал на попадание в финал? Совершенно. Это была бронза. What the bronze medal, I will not make it to the final. It is, I think the math is quite clear. There are the Japanese kamikaze going, both of them. There is Takahiko, I think he's still aiming to final. So the 2 third place won't make it. And honestly, after my skate, I was just happy with the performance and I didn't think about making it up any higher. I knew I will be in the third place for sure. I just didn't expect to be first and get a ticket. So this is something where we have to change now and adjust my practice with my new coach. But it's a good change. I mean, why not? Ответ был, что да, действительно, я совершенно не рассчитывал на то, что мне удастся попасть в финал, потому что это все как бы подсчитывается по очкам, и в принципе достаточно понятно было, что выходят двое японских фигуристов, потом еще Такахико Казуха, который будет на следующей неделе выступать. И после моего выступления я действительно не рассчитывала, что мне удастся занять такое высокое место. Я знала, что ниже третьего я не опущусь, была этим очень довольна, как бы, в общем, не думала о том, что смогу здесь выиграть. Теперь мне и моему тренеру предстоит внести очень много изменений, но это будут изменения к лучшему. А можно вопрос еще? Когда вы планируете на четверной долг, если планируете? Yeah, it's on the schedule. It's not on the schedule yet because it's very early in the season for me. Since I made the big change like 5 weeks ago, I didn't have much time to practice it. And in programs, I can do the quad separately now, but this is not the big deal. The big deal is to put it in the program. And if I will find enough time, I think we can do it in the Grand Prix final, because there's nothing to lose in the finals, because you are under top six. And the biggest fear of all competitors, as I see it, is to drop from the good warm-up group. But there is only one warm-up group in the Grand Prix final. So you can skate in the first group. So yeah, we can talk about it with my coach, and I'm ready to put it in the programs in the final.
Я пока еще все еще работаю над четвертым прыжком. Я только недавно начал сотрудничать с новым тренером, поэтому у меня пока не было времени отработать этот элемент. Я могу делать его на тренировках, но это, в общем, не такое уж большое достижение. Самое сложное – это суметь поместить его в программу. И если нам удастся найти время, то, возможно, мы попробуем сделать это уже в финале Гран-при, потому что это такой турнир, на котором нечего терять. Потому что для любого спортсмена, я думаю, самый большой страх – это то, что после короткой программы ты не окажешься в последней разминке на произвольную. В финале это не актуально, там всего одна разминка, так что я думаю, что мы вполне можем попробовать. Так, пожалуйста, может быть, вопросы призерам? Татьяна? Maybe I felt pretty good going into the program. Of course, skating last is a challenge on its own. I thought I handled it well, and I did what I did off the ice before going on. I felt good, but you know sometimes jumps just don't come properly or the way you want. So it happens, and now I'm pretty comfortable going to Grand Prix final, knowing that I can improve and. I can't wait. I'm glad I got the ticket to go to China. So that was my goal here. Перед сегодняшним прокатом я чувствовала себя достаточно хорошо, и выступление последним это, конечно, некоторая сложность, но я хорошо подготовился, провел разминку, и все, в общем-то, было удачно, но так что я думала, что я справлюсь со своей программой, но иногда вот прыжки просто не получаются. Но в целом я чувствую себя достаточно уверенно, я отобрался в финал Гран-при, что было моей целью на этот турнир, и теперь я знаю, над чем мне надо работать. Well, I am not guaranteed a spot to the final. Unfortunately, I think I may have lost mine. So I'm pretty disappointed today. Just a little disappointed overall. My training has been very sporadic due to the boot issues that I was having earlier in the season. I lost a lot of training before Japan, and then I tried to resolve the issue again after Japan, so it broke up more of my training, and it just wasn't as consistent as I wanted it to be through the Grand Prix. But you know, I felt that my programs are strong, and I did some very good things, and the ice is slippery, and sometimes we fall, so... Я пока не гарантировала себе выход до финала, что меня, конечно, несколько разочаровывает. Я вообще несколько разочарован тем, как я сегодня катался и тем, как я тренировался в последнее время. У меня были проблемы с ботинками, которые не помешали мне просто спокойно тренироваться во время серии Гран-при. Но в целом я очень доволен сегодняшним прокатом. Я думаю, что у меня хорошие программы. Некоторые вещи мне удалось сделать очень хорошо. Но что поделаешь, лед скользкий, иногда мы падаем. Пожалуйста. Патрик оставил на этот сезон произвольную программу для того, чтобы экспериментировать именно над новыми элементами, в том числе на четверным, или это было еще с чем-то связано? И если можно, тогда к двум другим спортсменам по поводу программ, потому что они... Ну, работа над программой была с каждым спортсменом проделана такая интересная, достаточно обращались к хореографам. Вот, например, Джереми работал с Антони Нахара, у Томаша Вернера программа на музыку Джексона тоже, чем была обословлена твой выбор. О программах. The question to all three participants about the program. First one was to Patrick. You have kept the program from last season. Was the reason for this what you wanted to introduce with Claude, or do you have other reasons? And to other skaters, they asked to comment on how you developed the programs for this season. You used a new choreographer, and could you comment on that? The reason I decided to keep the long was because I didn't really have a good season with it last year. I didn't go to Grand Prix final. I didn't go to a Cup of Russia last year, which I was supposed to. And of course the Olympics is a bit disappointing, so I kind of wanted to revamp it and improve it for this season, and it's been going really well, and of course putting the quad in is also another challenge, so I want to do one thing at a time. That's also another reason I didn't get a new long program.
Я не сменила свою программу, потому что в прошлом году я выступала не очень хорошо, я не сумела отобраться в финал Гран-при, я вынуждена была сняться с Кубка России, на который он был назначен. И на Олимпийских играх я тоже выступила не лучшим образом, так что я очень хотела переработать эту программу, улучшить ее. Ну и, безусловно, конечно, то, что надо было добавлять четверной, тоже сказалось, поскольку лучше делать это последовательно.